Жительница Уфы наткнулась на одинокую пенсионерку, которая живет в невыносимых условиях и помогает чем может – продуктами, уборкой и даже приобрела мобильный телефон. Савия Шафикова ютится в своем частном доме. Там царит антисанитария. Частыми гостями бывают лица без определенного места жительства. Ей разбили телевизор, украли деньги. В ее жилом здании и вовсе однажды произошло двойное убийство. Тему продолжит Даниль Байков. Телевизор, он совершенно новый, можно сказать, ремонтировать можно, но они что натворили? Ну, вы видели, наверное, вот так стукнули. Разбитый телевизор, сломанные телефоны и помятая дверь. В этом полуразрушенном доме живет Савия Шафикова. В комнатах и на кухне царит антисанитария. По стенам ползают тараканы. 2 месяца, как говорит, живет без электричества. Принимал у себя и квартирантов, которые приводили в дом незнакомых людей с уголовным прошлым. Стали пить, воровать. У меня от морозильника камеры украли. Сейчас я ничего не могу класть. Все, что есть, все воровали. В том числе и деньги. Адрес ее дома и вовсе фигурировал в криминальной сводке. В этой комнате, предположительно, до сих пор остались следы застывшей крови на стенах и на потолке. По словам бабушки, здесь, вероятно, произошло двойное бытовое убийство. И, вероятно, преступник забил до смерти молотком мужчину и женщину. Пенсионерке 77 лет. Большую часть жизни, говорит, работала продавцом. Воспитала 2 дочерей. Младшая умерла несколько лет назад. Она в основном и помогала вести хозяйство Савии Фазыловны. С возрастом ей стало тяжело передвигаться. Недавно у нее врачи диагностировали внутричерепное кровоизлияние в мозг. Тонометр-то есть? Есть. Надо померить будет еще раз. Что у вас? Вот сейчас у меня уже кругом шатает уже все. Я могу. Может, вам прилечь? Тихонечко. Сейчас. Держитесь. В свободное время Полина Мухамедьярова старается как можно чаще навещать Савию Шафикову. Девушка не могла остаться в стороне, когда увидела плачущую пенсионерку у магазина. Женщина поведала неравнодушной уфимке, что у нее нет средств к существованию. Я пришла, честно говоря, в ужас. Человек в таком преклонном возрасте, 77 лет, живет в одиночестве, никому не нужный. Купила симку, телефон, продукты, корм кошачий купила, потому что у нее здесь кошечки бегают. Подругой приехали, брали крапиву, кусты малины лишние, вот здесь вот деревья спилили. По мере возможности, конечно, поможем. Чем еще попросить человека в таком состоянии нельзя оставлять, жалко. На пенсионерку обратили внимание и социальные работники. Они говорят, Савия Шафикова нуждается в психологической и медицинской помощи. Знали ее нуждающуюся в социальном обслуживании. Теперь к ней будет ходить соцработник помогать. Ну и в дальнейшем будем тоже ее опекать. На предложение пожить в пансионате Савия Шафикова отказалась. По словам пенсионерки, старшая дочь навещает ее. У нее 3 детей, 2 инвалиды. Она не успевает. Она вообще приезжает к вам? Приезжает очень редко. Но она знает, что я никогда не болела, так она не переживает. Мы связались со старшей дочерью Савии Шафиковой. Она подчеркнула в разговоре, что приезжает к своей маме и следит за ней. Нормально она условия живет. Прекрасно мы с ней взаимодействуем. Прекрасно. Недавно заплатили за газ. Вот у нее был большой долг, можете проверить за газ. Этот долг мы погасили с ней вдвоем. Я ей добавляла сумму, и мы прекрасно с ней погасили долг. Был долг 86 тысяч. После приезда нашей съемочной группы Савию Шафикову посетила старшая дочь, которая также вышла на связь с Полиной Мухамедьяровой и пообещала ей вернуть деньги, потраченные на продукты и другие расходы для матери. Даниль Байков, Шамиль Каримов, Ринат Акбашев. Новости Уфа.